что, ребята, вот мы прибыли на рыбалочку. Но пришлось мне ехать ножи покупать новые. У меня 130-й бур, не бурит нифига. Ну и решил уже, чтобы домой туда-сюда не бегать, уже и на рыбалке сразу все поменять. А то тупыми тоже неохота буриться. Сейчас мы с вами... Ух ты! С вами быстренько поменяем. Я, в принципе, все с собой взял. Отвертку. Единственное, ребят, заранее болты раскрутил. $320 стоят ножи новые. Можно сказать, недешево. Лунок сегодня много бурить. Пришел я сегодня один. Кирюха поехал на маленькую речку. Как она? Забыл я. А, Кия. На Кию он поехал, ребята. А я сюда. Я ему дал видеокамеру. И он будет свою рыбалку снимать. Они на жерлице поехали, на щуку. А я буду подледные жерлицы проверять. Ну и сравним, что они там поймают, что Кирилл с друзьями там поймает. Я это обязательно выложу тоже. Поклевки там, что поймают. Даже если ничего не поймают, покажу там сработки, с несработки. Ну, постараюсь показать что-нибудь. Надеюсь, они тоже что-нибудь поймают. Я очень буду переживать за них. И буду радоваться, если они поймают хоть что-нибудь. Вот. Кто за мной следит, тот уже видел, как мы с Кирюхой в понедельник ходили. Сегодня среда, а мы с Кирюхой в понедельник ходили, проверяли. И поймали 2 судака и налима. Сегодня я один потихоньку. Я хочу еще 3 штуки поставить. 3 жерлицы. Перспективные места. Вот и все, ножи мы поменяли. Старые ножи мы, ребята, забираем, потому что не дай бог кто ногами чуни себе пороткнет. Лучше забрать и дома выкинуть. Я еще посмотрю, может. Вот новые я сделал. Сегодня 3 поставим сейчас в перспективных местах. Ну а на эту мы ловили, здесь ничего нету, здесь надо живца наживить. Ну все, смотрим, ребята, не переключаемся.
Я думаю, на сегодня рыбы не будет, ребята.
Ну вот и закончилась у меня рыбалочка. Это вот еще один день из моей жизни, ребята. Вот. Записываю я на другой канал. На рыбки не поймал. На этот канал выложу, как и чем я занимаюсь. Вот. Если бы рыбка была, это фильм на другом канале вышел, на рыбацком, на ютубе, на Дзене. А так как ничего не поймал, я выложу жизнь и работа с Семеном. Вот.